Наступающее потепление означает лишь одно – скорое приближение паводков. Река Лена с Иркутской области идет к границам Якутии. Расстояние от нижней кромки ледохода до границы с республикой 216 километров. Экстренные службы Якутии готовы к пропуску весеннего половодья Якутии. Подробнее о состоянии реки смотрите в сюжете далее. В ближайшие двое суток ожидается вскрытие реки в пределах Ленского района. В последующие дни продолжение повышения уровня воды с интенсивностью от 5 до 25 сантиметров за сутки. Помимо этого, на отдельных участках уже отмечается вода на льду. 2 мая в 12 часов дня в верхнем течении реки Нюя у гидропоста Камака Ленского района уже начался ледоход. Это на 8 суток раньше нормы. По реке Алдан суточный подъем уровня воды составляет от 5 до 25 сантиметров. В пределах Усманского района уже отмечается закраина. Затороопасные участки уже известны экстренным службам. К ним относятся Ленский, Алекминский, Хангаласский, Намский районы и город Якутск. По словам начальника службы спасения Якутии, на особо опасных участках в случае возникновения затора экстренные службы готовы к проведению подрывных работ. Мы затороопасные участки знаем, и в связи с этим сегодня служба спасения готов совместно обществом с ограниченной ответственностью ББК «Удача плюс» провести подрывные работы. Мы следим за ледоходом. С первых уст мы будем знать, каково состояние на местах поселениях. Ну и, конечно, и другая связь тоже есть. Будем вместе сопровождать и работать навстречу и пропуску весеннего половодья Республики Саха-Якутия. Повышение уровня воды в реке происходит в том числе из-за быстрого таяния снега и ледников. Что касается рек севера и северо-востока республики, там сохраняется зимний режим. С 4 мая ожидаем выход на территорию республики теплой воздушной массы с Западной Сибири, и поэтому воздух начнет прогреваться сначала на западе территории до плюс 13-18, а далее на центральные, распространится это тепло на центральные и южные районы республики. В этот период мы как раз и будем ждать выход активной фазы ледохода на территорию республики. Экстренные службы Якутии готовы к пропуску весеннего половодья. Они прошли командно-штабные учения по отработке вопросов обеспечения безаварийного пропуска паводков, а также защиты населенных пунктов. Александр Сыромятников, Даяна Федорова, Татьяна Филиппова, Аэлита Махно, Якутск.